Здравствуйте, друзья, я Пьер Нарцисс. Куда я пропал? Очень интересный вопрос вы даете. А кто вам сказал, что если вас не видно на телевидении, это значит, что вы пропали? Люди, которые вы видите каждый уикенд в эфире разные шоу, объясните мне, как они могут там быть и быть на гастроли. Это люди, которые нету гастроли, они соглашаются на какой-то гонорар, и они приходят туда и хлопают. Это 100%. Я только прилетел из Крыма, где 2 недели я давал по 3-4 концерта в день, да? Поэтому куда я пропал? И 12-го я город Шатура, потом 13-го я опять в Крыме до 18-го, поэтому я себя чувствую великолепно, я работаю. Хотите следить за мой инстаграм, Пьер Нарцисс, все там четко и понятно. Чем я занимаюсь сейчас? Концерты, также летаю, работаю, и вот и все. И кроме этого воспитываю сейчас дочка, она спортсменка, она теннис играет в Спартаке, недалеко отсюда. Поэтому почти каждый день я на корте с ней. Ей 14 лет, потому что больше времени мы тратим на корт с ней. И это меня берет очень много времени. Где последнее время я даю концерт везде. 2 дня назад 3 выступал в Москве. Послезавтра я выступаю в Москве. Я даю концерт везде, меня любят везде. Где приглашают, туда и я летаю. Поэтому у артиста нет географии, да, где обязательно он туда нет. Где приглашаю, где лечу. Это Москва, это другие города. Да, меня больше любят другие города. Я не говорю, что в Москве не любят, просто в Москве люди привыкли к артистам, люди приглашают меньше артистам, потому что все эти казино даже закрылись. Поэтому люди приглашают другие. И как сейчас после коронавируса, где открыто была для работы, это Крым. И поэтому там мы могли увидеть все артисты в Крыме, там, да, гуляешь по улице, увидишь там коллег по работе, выступает внизу, звонок, я буду, поэтому все в Крыме. И честно, мне очень понравился Крым, пейзаж, люди добрые, море, все понравилось. Везде я выступал вообще, я не знаю, где я не выступал, от Америки, Франции, Китай, Армении, Чечню, везде, Украине, Беларуси, везде. Но как попал? Деньги платил и попал, как все. А как вы думаете, что просто так пришел из улицы, из Африки и туда попал? Нет, это бабло большие. Но если правда, честно, много всегда мне дают этот вопрос, как я попал. И даже мои друзья в это время не верили, даже что я попал на фабрике. Когда я пришел, я помню ту ночь, и до бакалавра я учил дружбе народов, а потом я в МГУ уже учил. И я пришел ночь, около 3 часа ночи, я помню, когда последний кастинг был, в Останкине я говорю, друзья, я попал на фабрику. Ты на фабрике звезд? Я говорю, ребята, честно, никто не верил, но, слава богу, у нас был чемодан, который давали, да, где была эта звезда, чемодан, нет, короче, они видели. И следующий день я был уже 10 утра в Останкино. Я сам не верил, потому что первый кастинг я прошел, второй я прошел, второй на третий они меня отправили домой, сказали, что нет.
Потом, спустя там несколько недель, звонили, 3 часа ночи или 4 утра. Парень говорит, из Первый канал, меня зовут та-та-та. Пьер Нарцисс, можно? Я говорю, это я. И он мне сказал, 6 утра надо прийти в больницу, давать анализ с другими фабрикантами. Я дал вопрос, почему? Он сказал, ну, надо прийти давать. Я говорю, вы уже меня убрали, зачем? Приходи. Пришел, последний кастинг, учил песню Высоцкий, гимнастика. Пришел в Останкино, исполнил. Кто-то входил сразу, да, там кричал, да, я попала, там Рижевская, там Савичева. А мы говорили, как всегда, да, там, подождите. И я ждал, вышла, я помню даже ее имя, Зои. Из Первого канала она читает имена, она говорит, мне надо 8 девушек, 8 мальчиков, она читает девушек, эти орет, плачет от радости, целуется. Мальчик, я еще хуже по-русски разговаривал, я говорю 8. Я так руки под сиденье ставил. Когда она читала мальчик один, я убирал один мальчик. Я убирал 5, меня нету. 6 нету. 7 нету. И у нее звонок по телефону. Ну, по работе там. Да, там. Завтра 10, в Останкино, все жду. И она заканчивает и говорит, все свободны, до свидания. Я сижу, у меня же 7 мальчик. Я не могу ничего сказать. Кто я, чтобы сказать ей, что дам, вы сказали 8, а тут 7. Я думаю, что сколько я по-русски плохо разговариваю, я даже читаю плохо. Ну, короче, эти анималы, безу-безу, там все радуют, кто-то с папой, мама. И там, я помню, там Гагарина, там Савичева, там девчонки спрашивают, Зоя, почему вы не брали Пьер? Он же хороший. Тишина. Она берет бумагу. Вы что? Я не назвал Пьер? Все нет. Конечно, Пьер Нарцисс. Вот это было счастье. Все меня целовали, все анимали. Мы вышли на улице, 3 часа ночи, я помню, мы все кричали, плакали, анимались. Вот так попало. На самом деле, хорошая школа, не как сейчас, да, я смотрю много проектов, это было вообще, во-первых, это был почти новый в России, и во-вторых, ты там, это маленький свет, вообще там такие огромные просто прожекторы был 24 часа в сутки, это мало вообще в доме. И вот так, спали, не спали, они всегда горели. Но самое главное, самое трудное вообще был в доме, это разный менталитет. Во-вторых, еще даже по, как сказать, образованию, потому что кто-то 16, кто-то 17, кто-то не заканчивал даже школы. И, кстати, я не хочу похвалиться, я был самый образованный на этой фабрике звезд. Извините, у меня диплом Сорбонн и МГУ. И поэтому, когда они хотели немножко там, меня показать, что я приехал из Африки, я им всегда доставал на место, что, ребята, я много знаю, поэтому спокойно. Да, раньше я работал с Максимом Фадеевым, сейчас я сам себе режиссер, но это не исключает, что когда у них есть работа для меня, они меня приглашают и куда-то летаем вместе. Я считаю, что со мной он был очень корректно, и я даже не видел, как он кому-то нагубил, наоборот, он всегда любил, когда все свои артисты, все вокруг. Вы знаете, есть такая поговорка в Африке, когда есть мама курица, да, и вокруг детей вокруг. Вот Макс, он любил, когда
Он приезжает, заказывает суши, делятся, и все вокруг него сидят, он там все смотрит, там, о чем там и говорит. Вот это Макс. То, что кому-то, что я не видел, честно. И по отношению к мне даже не один раз, даже голос не понял вообще. И, кстати, он говорил, что из всех своих артистов я самый благодарен, потому что я единственный, который говорил всегда спасибо, когда он меня какой-то материал приносил. И он говорил, все остальные думают, что я должен, поэтому я очень благодарен. Но я считаю, что сегодняшний день я могу работать отдельно. Я набрал достаточно багаж, чтобы что-то делать. Но это не исключает, что я всегда у него какие-то советы или показывает, что я делаю. Это было понятно, что это за деньги, это за, как называется, Аману Лисье и Валерия также. Она думала, что она пришла в другой программе, и вот перед фактом она испугала перед камерой, да, там она меня знает очень хорошо, и потом все поняли, как вообще что было, у нас все хорошо, живем. Мы только что отдыхали 2 недели, Валерия, ребенок, теща, у нас все хорошо, честно. Поэтому эта тема вообще для нас, она уже, особенно Валерия, даже не любит говорить об этом, но поскольку вы дали вопрос, я вам отвечу, что все понятно, тем более в России, если бы ты кому-то трогал, я не верю, что в России следующий день ты бы еще гулял по улице, но я показал все факты, слава богу, у меня их было на руках. Когда меня позвали, милиция, я показал, я даже не 2 минуты там делал. Он смотрел, он говорит, иди домой. И это время девушка меня звонит параллельно, и она говорит, следователь поговорил с ней, чтобы она меня, да, там, чтобы они деньги на меня заработали. Понимаете, это история. Поэтому я не хочу долго говорить, потому что не она вообще была в истории. Там были люди, которые хотели из-за этого получать что-то. Это большая девушка, 14 лет, почти как папа, даже чуть почти как папа, нога 42, играет сейчас теннис большой в «Спартаке». Что она любит? Она любит спорт. И спорт, только спорт. Так она видит в своей жизни. Девушка с характером, как все спортсмены, потому что ей надо характер на корт. Но с другой стороны, она очень такая нежная, она очень жизнерадостная, она душа компания, где Каролина всегда будет окружать все вокруг нее. Любит она танцевать, постоянно что-то повторяет по танцу, там эти тик-ток там и так далее, с утра до вечера. А остальное время, понедельник до субботы, она на корт, как сейчас, она на корт по 2-3 часа в день. Не смешите меня. Это мы живем, во-первых, разный контекст. То, что происходит в Америке, не может приходить в Россию так же, да, и наоборот. У них свои исторические, да, там жизни. Мои братья, которые украли из Африки и привезли в Америку, поэтому они там давно. У меня есть друг, который учил в России тут, он сейчас преподаватель в Америке. И он сам мне рассказывает, что они все делают, чтобы черные не понялись. Все так делано, что пусть диплом одинаковый, да, но всегда есть разница.
Точно, я жалею то, что происходит, да, мои братья. Моя дочка, я помню, когда все это началось, я не говорил с дочкой про конфликт черный, но она знает, что может быть где-то есть. Но когда маленький ребенок, 14 лет, идет ко мне и говорит: папа, ты смотрел новости? Я говорю: какие? Она говорит: там убил парень, там туда-сюда. И я говорю: да, дочь. И я смотрел, она ужасно все. И вечером она идет ко мне опять, говорит: почему ты не менял фотографии на твой аккаунт и ставит рука, да, как все ставили. Я поменял. Сидишь, хочешь или не хочешь, она черная, пусть она русская. И это африканский час играет свою роль. Я ничего не говорил, дочка, но она чувствует, что это касается ее, это меня касается. То, что это может происходить в России, нет. Это 100%. У меня друг позвонил из Германии. Он учил когда-то в России тоже. И когда все президенты собрались в Сочи, и там должен быть президент Камерун тоже, он меня предлагает бабло, чтобы я организовал в России, в Сочи, движение африканское, и мы все прилетаем в Сочи, и мы будем плакат там держать, чтобы наш президент, Иран, уберите, туда-сюда. Это я видел сообщение там 3-4 часа ночи. Мне стало смешно. Я ему дал вопрос. Ты ушел из России уже сколько лет, 10. Ты меня никогда не писал: привет, как дела? Ты меня пишешь и предлагает такое. А ты понимаешь, что в Камеруне у меня есть мама, которая живет, сестра. Во-вторых, ты дебил? Ты вообще понимаешь, о чем ты говоришь? Деньги, деньги. Я говорю, если я хотел маленькие, быстро деньги, я бы не сидел с вами сегодня. Но я всегда работал. По-честному, если у меня 5 рублей, это мои 5 рублей, я и работал. Я ему говорю: ты жил в России. Ты представляешь, что вы выйдете на улицу, мы выйдем и будем это заниматься? Через минус нас все уберут оттуда. Мы даже не начинаем. Поэтому каждая страна своя специфика. То, что происходит в Америке, да, я смотрю, мне обидно, мне больно. Я поддерживаю свои братья по-любому, поддерживаю. Я хочу, чтобы они жили лучше. Концерты, съемки. 12-го город Шатура, потом буду в Крым 13 до 18. Кроме этого, какие-то работы, которые я делал в последнее время, это неделю назад я делал кавер-ремикс на «I like to move». Недавно не стал Эрик Морелло, который писал хит на всю жизнь. Вот я переделал по-своему. Кроме этого, есть какой-то дуэт, который в ближайшее время будем писать. Всегда что-то идет, да, кипит и работает, всегда что-то делаю. Я знаю, что будет скоро бомба. Я знаю, что-нибудь от меня будет такое грандиозно, хорошая песня. Я знаю, я верю, я очень верующий человек, поэтому все впереди, надо просто работать в тишине, не кричать, просто работать. Конечно, я бы сразу сказал Пьер Нарцисс, но, если честно, выбирать люди, которые я слушаю, которые мне симпатичнее,
Мне нравится саунд, который они делают. Есть несколько. Мне очень нравится то, что делает Носков. Да, мне нравится. С удовольствием я слушаю его песни давно. Агутин, тоже у него саунд, хороший саунд. Я бы сказал с удовольствием, ребята из Уральские пельмени, молодцы ребята. Женщина мечты, я считаю, что женщина мечты для мужчины это своя мама. Моя мама это женщина мечты, она всегда улыбается, она очень красивая, но у меня была мечта, когда я вырос, я не знаю, я хотел иметь дочку, которая имеет ямочка. Потому что у меня одна кузина в Камеруне, она всегда улыбалась, и у него такие эти ямки красивые. И мы все, мои братья, кузины и так далее, мы все только целовали ее в эти ямочки. И да, у меня появился ребенок, у нее именно такие ямочки. Да, сегодняшний день на первом месте. Я сказал мама, даже когда мама была недавно в России, я сказал, мама, без обид, для меня ты всегда на первом месте. Но сегодняшний день моя дочка Каролина на первом месте. Все остальные это потом.